Друзья, я сердечно поздравляю вас с этим замечательным праздником. И, наверное, как все знаю, о чем вы сейчас думаете. Думайте о тех событиях, которые проходят на Востоке, о том крутом повороте, который произошел в нашей стране. И каждый, наверное, думает сегодня сегодня только об одном. Когда все это успокоится и когда мы будем продолжать нормально работать? Нет других мыслей которые на сегодняшний день беспокоит каждую семью и выражает мнение, наверное, каждой семьи, я прекрасно понимаю, что каждый должен внести свою частицу или свою крупицу в общее дело спокойствия и, наверное, построения того замечательного климата, который позволит творчески работать и прежде всего медицинскому работнику. Поэтому то, что сегодня принимаются соответствующие шаги, я знаю, что каждый понимает, что жить нужно лучше только в одном состоянии. Когда у тебя есть работа, когда есть заработная плата, и когда ты, приходя домой, знаешь, что дымят наши трубы, значит, производство работы. Есть экономика, есть жизнь. Нет экономики, всем будет очень худо. Поэтому я не планирую то, что сегодня областной совет в лице, так сказать, село сгустка тех людей, которые на сегодняшний день управляют. У нас замечательный губернатор пришел, который показал себя хорошо в Бердянске. И таким образом запрос на сегодняшний день намечаем конкретные шаги, чтобы работала экономика нашей Запорожской области. Это главное, это основное, это определяющее. И так нужно работать. Я знаю, что разрушена сегодня система управления. И эту систему управления нужно строить и восстанавливать и считаю, наверное, вот тот хороший, замечательный, положительный опыт, который был накоплен ранее. То, что сегодня обстановка нормальная в Запорожской области, я скажу, конечно, многое зависит сегодня от Валерия Алексеевича, потому что тесное сотрудничество со всеми общественными формированиями – это одно из возможностей и условий нашей нормальной работы в дальнейшем. Вторая, естественно, задача для для нас это кадровая, грамотная кадровая политика. И то, что сегодня вырабатывается она коллективно, с освещением всех преимуществ одного, второго, третьего кандидата и так дальше, говорит о том, что мы поступаем правильно. Я думаю, даже что вот тот пример, который на сегодняшний день есть по Запорожской области, областной полиции. главное, что скажет скажем трудовой коллектив. Вот так, как скажет трудовой коллектив, вот так и должно быть. Я думаю, что Такая форма управления и уважения друг к другу будет очень правильной. Вот мы сегодня с Валерием Алексеевичем были в Академии повышения квалификации медицинских работников. И та система, которая создана в этой Академии и в нашем замечательном институте, в университете, который позволяет Юрий Михайлович сегодня, мы сможем по-настоящему, по-научному руководить отраслью наших медицинских работников. Но что касается парламента, я хочу сказать, что мы все считаем, как вот пройдут выборы. Мы же прошли выборы президента. Прекрасно. Вот давайте сейчас парламент заменим, придут другие люди. Тоже прекрасно. Давайте местных поменяем. Прекрасно. И в итоге, когда все это пройдет, мы посмотрим, что экономика от этого не пошла широко шагать. Мы задумываемся на тему, а чем нужно заниматься сегодня. Вот я в день медицинского работника сегодня хочу сказать, только поддержка экономики наших, наших предприятий может создать это. Но второе, когда будут выборы в парламент, я считаю, что парламент хорошо заработал, туда нужно избирать кого? Медицинских работников, которые будут умеют, как нужно дружить. Вот я смотрю в парламенте, одни выступают, поливают Партию, в парт, третью партию и так дальше. А что такое партия на сегодняшний день показали выборы? Представители от партии получили от 0,05% до 13 максимально. Вот люди дарят оценку партии. Поэтому не случайно появляются новые партии, такие как справедливость, значит, как совесть там и так дальше. Это внутренняя потребность людей довести порядок. И когда меня спрашивают, что нужно сделать, чтобы закончить события на Востоке, которые есть, я отвечаю, надо сегодня навести порядок в парламенте. Когда люди выходят, начинают рассказывать одну группу а все другую и так дальше. А работа не идет от этого. Поэтому, когда придут врачи, займут весомое место в парламенте, вот тогда мы по-настоящему заработаем и завершим все проблемы, которые есть в нашем обществе. Я хочу сказать, что мы с огромным удовольствием сегодня поздравляем вас. Вы самые лучшие, вы самые замечательные. Наша медицина вообще прекрасная. Сегодня можно пойду назвать всех, кто присутствует в этом зале. И вы, пожалуйста, передайте всем вот наш горячий, замечательный, теплый привет и скажите, что мы будем делать все возможное для того, чтобы те преобразования, которые будут идти в медицины, будут обязательно согласованы с вами. Вы творцы новой реформы, и вы конкретные работник, которые будет ее приводить в жизнь. Поэтому пожелаем вам этом успеха, всем счастья, здоровья и самого мирного дня над головой.